Ну и что вам сыграть? А? Нормально? Погнали. Время без забот тихо опустилось за горизонт, а за ними новый снежный ком делами накрывает с головой. Слышь, время без забот будет вспоминать тебя через год. Из автомобилей радивцу напомнит нам о том, что не сбылось. Знаешь, горы пакли, горы пакли, горы по колено, если держишь шаг. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить эту жизнь по местам. Волны пакли, волны пакли, могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время. Время разложить нашу жизнь по местам. Время без забот, вспоминая июль, 13-й год. Текает поездка, южный берег закон. Мы по серпантину нарезаем, как кони, ты слышишь? Время без забот, среди белых скал. Меня зовут Яна, я справедливая, ответственная, честная. Занималась многими видами спорта, но в будущем хочу стать телеведущей. Это моя мечта. И поэтому я предлагаю, чтобы в нашем городе сделали организации, чтобы каждый мог реализовать свою мечту. Меня зовут Вика, я добрая, общительная, помогаю людям, когда они в этом нуждаются. Также я занимаюсь спортом. Мне очень нравится мой город, но я бы добавила в него разные развлекательные центры для молодежи. Меня зовут Данила, у меня много друзей и хорошее чувство юмора. Мне нравится мой город, он очень красивый, уютный. Меня зовут Маша. Я добрая, общительная и веселая. Я люблю свой город, но считаю, что вместе мы сделаем его еще лучше. Меня зовут Лера. По жизни я добрая, улыбчивая. С 11 лет занимаюсь лыжными гонками. Мечтаю хорошо закончить школу. Я люблю свой город за красивые места и богатую историю. Меня зовут Аня. Я дружелюбная, готова прийти другу на помощь и коммуникабельная. Я люблю свой город, но если бы он был менее загрязнен, было бы намного лучше. Меня зовут Рудор. Я талантливый, добрый, общительный, застенчивый, но чаще всего открыт к людям. Я считаю, что нашему городу не хватает растительности, парков и детских площадок, так как все самое лучшее детям. Я люблю свой город, так как он для меня родной, так как здесь живут все мои близкие.